Скажите, все, что думаете о последнейшем матч? Ну, это была борьба за выход за третье место. И сопернику было чуть тяжелее, потому что им надо было только выигрывать. Нас устраивал, в принципе, ничья. Но ну, в детском футболе, вы понимаете, ничья не бывает. Там, где ничья, там сразу и жди какого-нибудь какого подвоха. И... Повезло, меня спас перерывно питье воды. Я просто где-то морально их поддернул. Они 1-1, они сделали 2-1 и там довели до конца. Вообще команда соперника очень хорошая, а команда наша тоже хорошая. Но мне в этот раз сегодня повезло больше. При рахунке 1-1 здесь шла игра, кто забыл, то и выиграл. Нет, при рахунке 1-1 дюш 15, или забивает, или нет. Но это был прерыв на, на питье воды. И вот это вот эта воды дала вариант немножко внушить деткам, ну, как немножко поставить их на место. Потому что, честно скажу, они выходили в раздевалку в перерыве матча, она ненормальная была, вообще просто нормальная. Один на ноль, игра и шла, все хорошо было. А сразу, сразу после перерыва куда-то все пропало. Ну, дети, дети это сложно. Другое место это выполненное задание в группе? У меня было задание попасть в полуфинал. UFL, то есть сейчас финал, а мне задача была полуфинал. В полуфинале мы решили задачу, была задача уже попасть в второе место в группе. И решили, попытаемся что-то рассказать Карпатам, а так я даже не знаю, что. Я с ними играл, тоже сильная команда. А если они Карпаты? А, ну там возможно, да, там, там таблица. Ну я не играл только с Шахтером, хоть он и в Киеве находится. И с черноморцем вот этим я не играл, я не знаю эти команды. Но видео нам все покажет. Будем изучать соперника.